ветер на море гуляет и кораблик подгоняет. Он бежит себе в волнах на раздутых парусах. Корабельщики дивятся, на кораблике толпятся, на знакомом острову чудо видят наяву. Город новый, златоглавый, пристань с крепкую заставой, пушки с пристани палят, кораблю пристать велят. Пристают к заставе гости. Князь Гвидон зовет их в гости. Их он кормит и поит, и ответ держать велит. Чем вы, гости, торг ведете, и куда теперь плывете? Корабельщики в ответ. Мы объехали весь свет, торговали соболями, чернобурыми лесами, а теперь нам вышел срок, едем прямо на восток, мимо острова Буяна, в царство славного Салтана. Князь им вымолвил тогда: добрый путь вам, господа, по морю, по океану, к славному царю Салтану. От меня ему поклон. Гости в путь, а князь Гвидон с берега душой печальной провожает бег их дальний. Глядь, поверх текучих вод лебедь белая плывет. Здравствуй, князь, ты мой прекрасный, что ты тих, как день ненастный, опечалился, чему говори, я помогу. Тоска меня съедает, день и ночь одолевает, мне прискучили хотя 33 богатыря, и не тешит тоже белка, хоть и чудо, да безделка. Ты порадуй молодца, видеть я б хотел отца невидимкой. Вот в чем горе, ну послушай. Хочешь море полететь за кораблем? Воду шумом расплескала и обрызгала его с головы до ног всего. Тут он очень уменьшился, шмелем князь обратился. Ну, теперь бы шмель гуляй, судно в море догоняй, потихоньку пускайся в щель подальше. Не гости лишь долго.
полетел и зажужжал, судно на море догнал, потихоньку опустился на корму и в щель забился.